Всем привет! Вы на канале Принцесса Виктория. Сегодня мы со всей семьей пришли кататься на больших крутых горках. Всем привет! Мы сегодня вот приехали на горки, как мы и хотели попробовать наши санки, наш тюбинг на таких крутых горках. Вот они, такие горки, они здесь с трамплинами. И сейчас мы попробуем, как кататься на ней. Да, и Тёмик вот здесь. Тёмик, правда, боится у нас кататься, но ничего. Там вот дальше лес, и здесь вот такая вот гора. Да, и мы только будем втроем кататься, потому что Тёма боится, Тёма мама и папа, и я. Да. Ну что, пойдем пробовать? Да, я первая. Хорошо. Ну вот, мама решила у нас попробовать с Викой вдвоем прокатнуться. Посмотрим, что получится. Страшно. Мы ни разу не приходили сюда. Да, Садись. первый раз на этих горках. Так, ноги только поднимай вверх, чтобы они не задевали, а то там ямки такие. Давайте уже. Поехали. Тёма, стой. Слетели. Не удержались. Очень большие трамплины, на которых очень высоко подпрыгиваешь. И вот мама с Викой не удержались и слетели. Сейчас мама одна, наверное, поедет. Ну что, кто не удержался-то, а? Вика соскользнула. Вика? Ты, Вика, первая упала? Я первая кататься одна. Давай. Конечно, мозги стряхивает нормально. Конечно, такие кочки. Вися, ты тяжелая. Тёма у нас нашел камыш. Так, что теперь? Кто Тёма, ты поедет? что нашел? Камыш нашел. Вот такой длинный нашел. Мама теперь решила одна попробовать. Посмотрим, что у нее получится. Удержится она или нет. Ну давай. Поехали. Вперед! Удержится, Вика? Я думаю, да. Ну да. Она взрослая. Удержалась она. Где она там? Вот она. Викуль, тебе понравилась горка эта? Да, я еще хочу. Ну, сейчас будем еще кататься. А Тём, Мама бежит. Тёма, поедем на горке кататься? Нет. Боишься? А с папой? Может, с папой поедем? С папой поедем? А со мной?
А с Викой поедешь? Нет. Ну, значит, стой играй со своим камышом. Вон какой камыш нашел. Ну что, папа, ты готов? Да. Давай, погнали. Поехали. Поедешь со мной, Тём? Нет? Не решил? Ну что, я один. Пока, Вика. Ну что, Викуль, накаталась? Да. Понравилось? Да. Сегодня у нас такой денек хороший, ветра нет, солнышко, очень здорово, мы погуляли, И ничего не тает. да, ничего не растаяло. Все накатались, кроме Тёмы. Тёму мы так и не уговорили. Ну, Тёма да? у нас еще маленький, подрастет, я Ну, думаю. он во дворе покатается на маленькой Да. горке, я думаю, ему хватит. Тёма, помаши ручкой, всем пока. Ну все, мы Ня-ня-ня. довольны и все едем домой. Да? Да. Пить чай. Ставь лайк, если понравилось, как мы катаемся. Подпишитесь на мой канал. Всем пока-пока. Пока-пока. Тёма, пока-пока.